Ребят, всем привет! Меня зовут Дмитрий Косько, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. Кто не знает, в данное время мы с Эдиком находимся в командировке в городе Санкт-Петербурге, и в этом деревянном доме мы строим уникальный честной камин из белорусского кирпича на белорусскую смесь. Кирпич мы частично подготовили у нас в Беларуси, в Пинске. У нас есть про это отдельное видео, вы можете зайти и у меня на канале посмотреть. Вот этот сам кирпичик, он называется Карынский, очень красиво и хорошо подходит под цвет дерева. Это у нас угловые кирпичи Галтели, и также наша белорусская смесь, собственно, про производство компании Каска. Вот такая смесь. Сейчас вам покажу, что мы там делаем. Здесь у нас, ребятки, рабочее место, поставили станок. Также дотачиваем здесь мы кирпичик при необходимости. Здесь мы замешиваем нашу смеску. Вот она такого цвета. И давайте пройдем в дом, я вам покажу нашу красоту. Вот такой у нас получается камин. Он у нас мальчик. Долго думали с клиентом, или это девочка или мальчик. Это у нас мальчик, и мы уже его назвали, и чуть позже в конце ролика я скажу, как он называется. Так он интересно выглядит. Здесь смонтирована топка остов 800. И сейчас покажу, что мы там продолжаем дальше делать. Тут где-то наш Эдик спрятался за трубой. Вот он что делает. Эдик. Всем привет. Что ты делаешь? Расскажи нам. Отмеряем, отмеряем кусочки для того, чтобы поставить рамочки. Рамки. Ага. Это у нас черновые рамки, и сюда уже будут ставиться сами решетки, да? Да. Вот. Здесь мы уже, ребятки, и смонтировать. Здесь будут и решетки с жалюзями, они будут регулироваться. Вы открыли, и горячий воздух пошел в комнату и нагревает ее. Если здесь уже будет жарко, вы закрываете, и воздух, двигаясь внутри этого кирпичного короба, он будет нагревать наши стеночки. В середину мы вставляем гильзу. Вот, она у нас тоже будет нагреваться. Снизу у нас заходит воздух, проходя сквозь тело трубы и снимает тепло с внутренней гильзы, он будет подаваться через эти вот решетки. Они будут у нас не регулируемые, так как надо, чтобы у нас труба охлаждалась. Нам еще, ребятки, осталось вот пройти туда. Я думаю, у нас задача, если не будет дождя и форс-мажоров, за эту недельку справиться. То, что оставайтесь с нами и смотрите, что будет.
Ребят, мы закончили укладку наших простенков. Сейчас у нас идет межэтажная проходка. Как мы будем делать? Для начала мы здесь срезали кирпич от края 2 сантиметра, вставили гильзу и из супер изола вырезали такую деталь. Ну что, пробуем вставлять. Аккуратненько так. Все, нам настало четненько. Сейчас мы белым утеплителем здесь пройдем, вот, чтобы все было четненько и отлично. После этого, как мы уже пройдем 0 этого пола, мы запакуем все не горючим материалом здесь. И дополнительно еще одним слоем здесь мы все проклеим, чтобы все было пожаробезопасно. Ребята, как он то олетик, такой необычный, рубленый. И замочек еще такой ведь советский, мощный. А сегодня у нас понедельник вечер. Что сделали? Как я планировал, проложили вот этот правый-левый простеночек, утолщение. Сейчас прыгну на камин. Вот. Оставили зазор где-то 8-9 сантиметров до сети. Тут уже больше не вложили, так и здесь уже будет зашиваться брусом. А это мы оставили на усадку. Есть что-то. Сюда положится мягкий утеплитель для шума и изоляции. Меня спрашивали по поводу сруба. В комментариях писали, что уложили таджики, но вы посмотрите, как хорошо и идеально подогнаны шовчики самих бревен. Обычно мы, когда вырезали, то в бревнах вот такие были огромные дыры, отверстия. А это, я считаю, что сруб сложен отлично. Он еще усядется, просохнет, и все будет хорошо. Также, ребята, вот мы открыли наши решетки, так как я говорил, снизу у нас будет заходить воздух. Вот и здесь видно такие вот маленькие отверстия 5 на 6,5. Он туда будет заходить, нагреваясь, и выдавать уже будет сюда нагретый воздух. Здесь у нас стоит отсечка из супер изола, и все это у нас, ребятки, утеплено. Вот, и мы сюда ставим гильзы. Здесь у нас где-то будет и начинаться примерно уровень пола, плюс-минус. Вот, и где-то здесь у нас пойдет сам плинтусное отделение. Вот, и чтобы слишком близко наша колбаска не была к полу, мы ее подняли. Так у нас будет, ребят, здесь и начинаться. Это у нас капельки, угловые переходы с наших колбасок. Ребята, вы можете мне и написать, как правильно называется это колбаски, либо карнизные кирпичи скругленные, либо часть карнизного кирпича в виде округлой формы.
пожалуйста, напишите. Ребят, у нас сегодня вторник, утро. Сделали себе такие помостья и будем продолжать дальше уже работать. Я думаю, за сегодня мы должны подойти кверху. Уберем весь этот утеплитель, чтобы нам уже завтра вырезать эти стропила и выходить уже наверх. Сегодня у нас вторник, вечер. Что мы сделали? Практически наш план мы выполнили. Подошли к нашей крыше. Еще осталось где-то рядиков 5-6. Но здесь у нас будет уже глушиться, чтобы у нас воздух поднимался и выходил через эти конвекционные отверстия. Снизу мы срезали в кирпиче, а здесь мы поставим такие красивые рамки. Завтра же будем вырезать эту пленочку, убирать полностью утеплитель и вырезать эту часть стропила. А уже кролички или кто здесь будет делать отделку, они уже сделают сами, как им нужно. Где-то получается, положил где-то более 150 кирпичиков. Это пол поддончика. То, что как-то так. Здесь мы, ребятки, закончили, что сделали. Обрезали эту стропилину. Я ее пришемпелить здесь вот подпер и также поставил стойку. Обрезал, усилил по поперечной, скрутил на уголочки, а торцевую часть забил несколько гвоздей. Здесь мы проложили кладочку и сейчас уже будем подниматься наверх. Отметили 4 отверстия, чтобы нам вырезать в металлочерепице проход. И сейчас будем готовить леса наверх. Ребятки, сегодня среда, вечер, установили 3 секции лесов. Также положили сюда лестницу. Ее закрепили мы на такие вот выноски. Поставили вторую лестницу, также ее закрепили. Сделали отверстие в кровле, прогнали снизу кирпичной кладкой и вставили сейчас гильзу. Также ее утеплили, сделали себе такие подмостья. Вот, а здесь такая природа. Очень красиво. Дачные домики необычные. А сейчас Эдик топит баньку. Скоро будем купаться. Завтра же будем начинать кладочку. Сейчас я укрою от дождика. Ребят, сегодня у нас четверг, утро.
как вы ранее видели, мы с Эриком вчера приготовили себе вот сюда заход на крышу, сделали такую площадочку. Сейчас Эдик там будет мне подавать витебский кирпич, и будем дальше уже продолжать нашу кладочку. С витебского кирпича мы сделаем здесь несколько рядов, и дальше уже пойдет кирово-чепецкий точёный. Ребят, мы на сегодня закончили. Что сделали? Положили всю трубу. Также решили с Эдиком установить капак. Еле сюда его затащили. Тяжелый. Закрепили таким способом. Получается уголок пятерка, длина где-то его 45 сантиметров. Мы его вставили внутрь. Здесь мы приварили там и там. Потом этот уголочек оттянули, придавили стенки кирпича и приварили уже к колпаку. Аналогично сделали там. Так мы сделали гильзу, чтобы она у нас не мерзала. Мы опустили ее чуть пониже. Также ее утеплили. Так у нас, ребятки, смотрится. Вот такая у нас красота. Колпак мы, кто не видел, сделали у нас в Пинске и привезли сюда в Санкт-Петербург. То, что все по размерам у нас совпало. И все отлично, ребятки. Ребят, сегодня у нас суббота, мы закончили нашу трубу. Вчера сделали скользящее примыкание. Одну часть примыкания мы жестко прикрепили к металлочерепице, а вторую часть жестко на гвоздь мы прикрепили к трубе. Если сруб у нас будет, ребята, садиться, само примыкание будет, получается, разъезжаться. Тем самым предохраняя трубу от протекания. Нам еще осталось сделать корону. А внутри будет шарик. И справа-слева такие крылья. Сейчас мы над этим будем думать, смотреть, чтобы у нас все красиво получилось. И потихоньку будем уже собираться. Чуть склеилось. Настир все. Так, заклею. Так. Ребята, вытащили мы наш такой шарик. Но какой-то кирпичный червячок здесь успел сделать отверстие. Но мы его так оставим. У нас будет вот так, ребятки, смотреться. Мы его, получается, сделали с двух половинок, один кирпич, чтобы он был однородный, распилили строго на половину. Потом каждую половинку очертили в окружности с помощью 120-го диска. Сделали круг и в кирпиче отцентровали. И получается уже от этого круга, когда мы его сделали, доводили линии до центра. И потихоньку, вращая деталь, мы делали полусферу. Потом две полусферы мы, ребятки, склеили на плиточный клей с М16. И я уже доводил все окружности двух половинок, чтобы они смотрелись у нас, ребятки, красиво. Ну, вроде бы
получился шарик такой ничего, смотрится хорошо. Сначала я спиливал таким диском. Меня спрашивали, что это за такой диск. Это диск у нас, ребятки, D-Star Украина. Вот, он очень хороший, сотый. И потом уже дешифовал черепашкой зерно 50. Потом брал 60-ку на тачку и уже доводил эти грани. Давай сейчас посмотрим, что у нас получается. Так. Там уже для него сделали основание. Сейчас идем на обед. Он у нас, ребятки, сейчас подсохнет аккуратненько. Сделаем в нем отверстие и аккуратненько вот на такой постаментик мы его, ребятки, поставим, чтобы он смотрелся красиво. Сегодня у нас суббота, вечер. Что мы с Эдиком сделали? Все помыли, прибрали. Также сделали вот частично такую колонну, прототип ее. Долго думали с клиентами, как нам красивее сделать, так как у нас еще одни были детали, которые остались справа, слева. Вот они у нас такие были здесь. Вот. Долго думали и решили их убрать, чтобы у нас центральная фигура была выше. Также защитили супер изолом в 2 слоя. От верхнего края и от нижнего по 6 сантиметров мы не наносили клей. Это с учетом того, если понадобится, то можно было полосочку обрезать и красиво чем-то подойти. А этот, ребята, у нас шарик снимается. Сейчас я поднимусь наверх и покажу вам. Так как здесь будет делаться потолок, и чтобы он не вырвался или случайно его не задели. Поднялись на 2-й этаж. Так у нас, ребятки, выглядит наша труба. Она еще потом будет покрываться у нас маслом. Вставили вот такие решетки без жалюзи. Снизу у нас, где сам камин стоит, с жалюзями. Здесь без жалюзей. Показываю, как снимается наш шарик. Вот, ребятки, вот так он аккуратненько снимается. Здесь у нас вставлен гвоздик. Он взят у нас на плиточный клей. Справа-слева в кирпичах порезаны пазы для того, чтобы плиточный клей сошел побольше. И вот эти 2 половинки между собой склеены. А в шарике просверлено такое вот отверстие. И все, и аккуратненько его надеваете. Так, одной рукой неудобно и не видно. Вот. Его можно крутить. Все, видите, все четненько. Опа, поставили. Пусть стоит. А это так мы, ребята, думали здесь где-то ставить на углах. Но решили пока не приклеивать, пусть побудут. Клиенты подумают, посмотрят, и если надо, оставят. Ребята, мы закончили наш камин. И сегодня у нас будет первый пробный розжиг. У нас за спиной сидят наши довольные и радостные клиенты и ждут этого момента. Сейчас будем с Эдиком пробовать разжигать. Мы предварительно все смочили водой. Когда он просохнет, его покроют маслом, и так он у нас, ребята, будет выглядеть. Чуть позже я и расскажу про него характеристики, но это уже будет, ребят, другое. Реактивная горелочка. Закрывай пока. Закрывай. Прикрываем. Пусть он пока разгорится потихонечку. Так, у нас на плюсе, да? Плюс, да. Плюс стоит все. Дровишки мы, ребята, приготовили заранее. Должны быть у нас они сухие, высушены. Чуть приоткроем. Ребята, нам принесли
на помощь для рожи вот такую специальную штучку. Ну, уже наш каминчик разгорается, но это нам будет как помощь. Давайте аккуратненько положим. Ох, потихоньку уже разгорается он. Все, закрываем. Прошло некоторое время, наш каминчик разгорелся. Горит очень прекрасно, как видите сами. Все отлично. Красота. Давайте вместе с вами проверим, как у нас через вены решетки идет нагретый воздух. Да, ребята, он уже пошел. Если вам надо нагреть сам кирпичный массив, вы здесь закрываете, и воздух не выходит сюда, а крутится вокруг кирпичного контура и будет нагревать сам кирпичик. Вот сейчас вот пошел у нас воздух. И да, и тут где-то метра 2 будет жарковато. Вот так вот стоять. Да. На этом будем заканчивать свое видео. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте ставить такие красивые лайки. Обязательно подписывайтесь на мой канал. Все, ребят, всем пока. До новых встреч и до свидания. Видно,